приехал неделю назад, и в 9:05 случился пожар вследствие того, что было 3 выстрела сигнальной ракеты. 2 ракеты попало в море, 1 попала в лес, и совершился пожар. Стихия, огонь, ветер, довольно сильный был ветер, пожар. Буквально за 45 минут из небольшого, порядка 20 метров, достиг по площади порядка 3000 квадратных метров, потом до 7. Большое количество людей скопилось на пляже. Понятно, что большое количество отдыхающих, но также были люди, которые переживали за все это. Быстро самоорганизовалась команда, то есть люди, которые ходили по пансионатам, собирали огнетушители и координировали, работу людей. То есть в течение где-то часа, наверное, начала действовать тревога, пожарная сигнализация. Предупреждали людей о эвакуации. Пожарные прибыли где-то минут через 30. Пожар еще не потушен, если можете видеть. То есть есть тлеющие очаги. Ждем вертолет. Я слышал, что прям там на горе есть домики. Их очень быстро эвакуировали. В других заведениях очень много было людей с чемоданами. Очень много были тех, кто испытывал страх.